Привет, ребята! Это канал Китайские товары. Мы рекламируем сегодня вот насос. Нам дали тут на разборке. Вот, насос этот, короче, тоже самоочищающий, утром отрезвляющий, если жив пока еще. Вот. Он, короче говоря, это самый рабочий. Он качает воду, говно, водку, самогон. Что хочешь, это самое. Один мужик сказал, что бросил стирать трусы в эту машинку. Ну, не уследил это сам, там у него машинка старая, дыра. И вот насос, короче говоря, эти трусы вместе с носками выкачал прямо в канализацию. Так что насос мощный. Можно поставить его в саду на электробочку, там это сам, можно бензин выкачивать, там это сам, можно это, в кофе-автомат ставить. Что хочешь, короче говоря, это можно. Применение миллион. Работает от 220, переменный ток. Вот, он разбирается легко. Мы не будем показывать, потому что раз собрали, значит так надо. Здесь вот два контакта. 220 это самое. Но будет работать и от большего, и от меньшего напряжения. Все рассчитано. Подписывайтесь на наш канал Китайские товары. Ставьте лайки. Присылайте кто что может. Все продадим.
Привет, ребята! Это канал Китайские товары. Мы рекламируем сегодня вот насос. Нам дали тут на разборке. Вот, насос этот, короче, тоже самоочищающий, утром отрезвляющий, если жив пока еще. Вот. Он, короче говоря, это самый рабочий. Он качает воду, говно, водку, самогон. Что хочешь, это самое. Один мужик сказал, что бросил стирать трусы в эту машинку. Ну, не уследил это сам. Там у него машинка старая, дыра. И вот насос, короче говоря, эти трусы вместе с носками выкачал прямо в канализацию. Так что насос мощный. Можно поставить его в саду на электробочку. Там это сам. Можно бензин выкачивать. Там это сам. Можно это в кофе-автомат ставить. Что хочешь, короче говоря, это можно. Применение миллион. Работает от 220, переменный ток. Вот, он разбирается легко. Мы не будем показывать, потому что раз собрали, значит так надо. Здесь вот два контакта. 220 это самое. Но будет работать и от большего, и от меньшего напряжения. Все рассчитано. Подписывайтесь на наш канал Китайские товары. Ставьте лайки. Присылайте кто что может. Все продадим.